Дубль 2. Ох, С поддувалом. слушай, тянет это. О. Аж секунду. Куфайка дымит, блядь. Куфайка, хлопцы, дымит. Я заметил, блядь. Все закривається. Ну раз, ну, блядь. Ну, смотри. Що буде більше диміться. Що буде хуярі, блядь, аж куфайка, блядь, буде. Ого, Бачив? вот О, это да. оце тема, блядь. Вот это тя. Я промовчав. Ну это да. Ти бачив? Ну это перебор, слушай. Ну да, Це не перебор. Це не перебор. вылетать все. Опа. Да ты что? Опа. А далі? Опа. Саня, це можна регулювати чи ні? Да можно, конечно. Подачу воздуха можна? Ну да. Андрюх, Дым не выходит, смотри, все, когда при открытии. Вот это да, ракета. Блин. От, блядь, чуваки, блядь, добились, блядь. Вот это ракета. Сейчас, секунду, надо второй мешок и пробовать сначала вот так, Андрюха, закрытым, потому что это ты что? На. Ну и Саня, не пробуй ніхуя. Ну все, і спробував. Саня, До тебе. отойди. Ну, чи ні? Ну, да. Да там уже поддувалом будет открывать или закрывать, Ну он що, будет ребята, ви регулировать. зробили таке, що, блядь, акуратно, Саня, акуратно, я тебе прошу. Ого, Ты слушай звук. ракета. Що ти ще хочеш? Вот. Да ты что, это перебор. Не, ну что, он регулировать будет. Нет, эти. смотри, смотри. Раз, дым не идет. И дым не идет, да. Он все там летает. Уважаю людей, блядь, які вміють робити свою роботу. Я ніколи в цю людську роботу не вмішуюсь. Оце тема. Хлопці. Хлопці, я вам реально говорю, ви молодці. О, закрывай. Спасибо. Може я долбойок, ну ви Да, перестань. Смотри, смотри. А что, да. Вопроси. Огонь подрывается. Вопросів вже нема, правильно? Да. Все, класс. А, довбали тут.